Всем доброе утро. Немного поговорю. Чуть камера не так стоит. Потому что телефон заряжается. Времени нет просто. Работа надо все успеть. О тех моментах, которые за тот день были для меня важны в политике. и вообще может быть био... Бел... исторически некоторые книги аудио прочел. Ну, первое там все начиная там от условной Тани Даниленко, заканчивая Юрия Луценко, начали орать. Ну и НТА, понятно, это ж как их свобо, э, свобода партия. Что? нашел нам нам та Америка? Зрада зрадная. Пока Байден э, Домовлялся с Путиным. Цей в спортзале, блядь. Фоточки посты. Я считаю это правильно. Я, yeah. при том, что человек, который навоевался в этой жизни, я считаю, что надо разряжать ситуацию в обществе позитивными и фото. И это хорошо, что он занимается. Но еще а что лучше, чтобы у него вот вокруг носа был этот кокаин или со шприцом он фотографировался. Он сделал фото в этом спортзале и здорово. Ну, им <свят> для них лицо не вышел. Все, что не сделает, не то. Пусть фотографируется. В спортзалах правильно. Это нормальный посыл. Потом второй, такой важный для меня. Мой, мой рот войск, воздушно-десантные войска приняли первую батарею. Барсов, это минометы автоматические. Для коллег-россиян, ну десантников тоже поздравления. Это охуенная штука, хоть пройдете на этом участке фронта. Это все, кто будете идти, всех посечет нахуй. Отличная штука, 12 выстрелов в минуту с очень высокой точностью. Ну, тем более это АФ, что в основном стреляется. Быстрая мобильность. 60 секунд для подготовки стрельбы, 60 секунд уход с позиции. Поздравляю россиян. Трупов будет куча. У э, Украбронпрому э, респект. Отлично, отличное вооружение. Если вы за Года три сделайте 30-40 батарей таких. Снимаю шляпу. Ну, у меня ее нет. В кепке хожу такой, боксерской. Эм, ирландской. Потом э, нашли пацана э, этого шо, ну, сына из БУшника, что убили эти два правосека. Я скажу, что когда началась война, в силах сопротивления было очень много бандитов, очень много. И у нас было общество заражено тем, что менты Пугани затремали захисника кабинет Я с этим бонус не согласен. Я работал с личным составом, блять, но 30% ублюдков вот так встал к стенке, расстрелили сразу нахуй скажу крамольную фразу, я, я понял для себя, зачем были полевые суды военные во время войны у Сталина. Блять, они на войне просто нужны. Я должен в течение трех минут блядь, принять решение и правом, которым дало мне государство, блядь, решить вопрос с пидором, который бежит с позиции, агитирует личный состав, бросить участок поля боя и т.д. и Кто не воевал, тут меня не поймет. Что еще интересное такое было? Ну, Заря наша, молодцы, сыграли 1-1 с очень сильной командой и достойно закончили свое, свое выступление в Лиге Конференции. А, в виде санкции против Портнова и Тупицкого, Офуенно. Тупицкий это, по-моему, олицетворение коррупции в судах Украины. Хотел сделать госпереворот с помощью лиц, сочувствующих ему и потакающих. Начиная от Юлии Тимошенко, например. Оценочное осуждение. Ну, такой пузатый в цепях, с телочкой на кого-то. Ну, все как, все как положено. Я вообще не понимаю, как люди с таким прошлым попадали на такие высокие должности. Ну и Портнова тоже такой. Тихий шулер. Ш -ш -ш -ш. Тоже получил поддых. Ну хорошо, отлично. Право на Владу вчера не смотрел. Ну, может, послушаю. Послушал офигенную аудиокнигу об иудаизме в Европе в средние века, развитии иудаизма. Ну, прямо с нуля как оно все зарождалось. Он получил огромное удовольствие. Он послушал, как греки называли собрания еврейские. Ну, это были синагога, это греческое название. На евреи себя называли Кнессет. Потом, как они зарождали свои общины в Вавилоне и ассимилировались что не свойственно евреям э, с арабами, ну и на территории нынешнего Ирака, как они развивали свои племена в Италии, в Испании, во Франции, э, как они потом пришли на территорию Украины и Польши. Э, Их религиозное течение практически все изучил начинает фарисейство, заканчивая ну той же самой кабалу, узнал различия торы и кабалы, очень интересно, очень интересно, потом а, раввины, а, в принципе, были не только толкователями писания, они больше были Судьями вы выполняли функцию судьи, когда был спор между двумя евреями, чтобы показать наши что евреи еще с тех времен всегда боролись за свою, ну не только чтобы не спариваться с другими расами и национальностями, но и за то, чтобы они были начитаны, обученные письменности. И поэтому евреи по образованию всегда намного круче был христианина. уж если христиан было обученных там, ну, на то время там, 1%, то евреев всегда 50-60%. Ну, мещане городские были всегда в топе. Потом ну, четко понял определение сефардов, да, испанской знати еврейской которая любила касталась, да, они даже в синагоге Сидели только в первых рядах. Ашкенази всегда загоняли на самый край. И Ашкенази немецкими. Много узнала о еврите, как языке и идише. Понял, основная подоплека гонения евреев в той же самой Франции и в других странах Европы. Это была конкуренция и Италия, конкуренция монастырей и орденов христианских, которые занимались ростовщичеством по 40-60% годовых, а евреи суживали от 8 до 10%. Ну это получается был демпинг, и потом под разными предлогами их, на них устраивали гонения. Узнал, почему образовались гетто, из-за многих, но многие правители, начиная от Испании и Франции, там Филиппа II и других э, э, римских э, правителей, они увидели, что когда приходят евреи, оживает экономика, потому что они хорошие организаторы, хорошие коммерсанты. Э, так, например, с Франции их изгоняли три или четыре раза, а потом каждый раз просили прийти обратно. Но когда римляне попросили их возвратиться к себе, то они попросили им дать гарантию убежища. Ну и руководство той же самого Рима сказало, мы будем строить отдельные городки со стенами и с охраной. И первые построили в Венеции, например, возле литейного завода, Гуэта, нового и назвали это первое поселение в честь этого, как бы литейного завода э гетто. То есть первые гетто строились по просьбе еврейских общин. И в Венеции вообще по этому поводу устраивались карнавалы. Это была не репрессивная мера, а охранная. Потом были времена, когда с гетто ты не мог спокойно выйти в том же самом время. Ты должен был платить особый налог для того, чтобы в город пойти. Фабриканты и гильдии торговые, как в Англии, так и в Италии, тоже активно боролись с конкурентами евреями. Поэтому на них устраивали гонения там. В каждом регионе были разные э, причины гонений на них. Но всегда это прикрывалось Библией. Когда евреи говорил, я какое имеет отношение к процессу там, убиения там, Христа, и они сами не признают эту теорию. Потому что они говорят, это не ну, это без логики. То событие, которое описали о Христе, оно имеет такую ну, сказочную форму. Сути, у них тора она более конкретная. Но ну, все это произошло 5600 лет назад, то и им говорили, молчи несчастные. А потом, например, были такие издевательства над евреями. Время устраивали забеги э, евреев со связанными ногами. Ну, и смеялись этого. Либо кардинал во Франции объявляли ночь языков, когда Христиане бегали по городу, ловили евреев, вырезали им языки и приносили в Богоматери этот собор на еврейском острове построенный, в корзинках эти вырезанные языки. Либо на Пасху, на Страстную неделю, был такой обычай во Франции, если ты видишь еврея на улице, должен подойти, ударить ему в лицо кулаком и он должен крикнуть в ответ слово «Справедливо». Ну, не такое было общество. Это в Германии начались гонения на евреев, ну как конкурентов, то поляки смыкнули, у них было крайне недоразвитое государство. И польские короли на протяжении сотни веков помогали развитию еврейской общины, потому что они увидели в этом, ну как бы пользу, хорошо начали развиваться города, торговля, налоги. Налоговые органы они их отрядили, органы правопорядка, так называемые мэрии Ужонды. Отдельно еще у них были там поселения, типа как у нас Бердычев маленькие чисто еврейские в Польше. Это у них оттуда пошло. И поляки, и еврейские кагалы, да, ну это собрание их, не, приравняли к статусу шляхтичи. И так э, польская корона развивалась, то есть сюда заходили шляхтичьи воины и заходило административное управление в виде евреев, которые брали налоги, брали за проезд мостов, за пользование дорогами и многое другое. Но ну, а так как они были э, помощниками поляков на левобережной Украине, то когда начались украинские бунты, протесты против католицизма, ополянчивания украинцев, то под эту кровавую баню попали помощники поляков в Украине, ну, еврейские общины. Ну, в принципе, <coughs> историю также читал, как, например, Немцы, когда хотели сделать чистки, сначала были что у них там добровольные, али из Германии, Гитлер их оплачивал. А потом э, хотели когда сделать репрессии, попросили духовенство еврейское сделать перепись населения, какие общины являются еврейскими, потому что типа, ну, кинули утку, что будут им типа платить хорошие деньги. Ну и духовенство еврейское сказали, караимы это не евреи, это вообще по, по, секта, мы их не признаем. Ну и благодаря этому краи не попали под репрессии нацистской Германии. Вот так, видите, Аушнас, она помогла некоторым выжить. Также много читала о том, как появились сефарды. Ну, это в Голландии. Ну, Голландия это была ж вотчина Испании. Гонения на сефардов, которые были инакомыслящие. Ну, типа спиноса, да? весьма прогрессивные люди. Еврейские общины их отвергали, накладывали на них харам. Ну, это типа отречения, чтобы общине запрещали с ними общаться. Ну, и таких было много, и на мыслителей, весьма прогрессивных философов. Ну, потом, когда произошла капиталистическая революция в Британии в 1666 году, то все вольнодумцы евреи перебрались туда. И потом же они организовывали первые экспедиции в США. Ну и там, в принципе, по многим философским учениям того же самого Спиноза, начала развиваться англосаксонская община в Северной Америки. Ну, очень потом, ну, много интересного прочитал, как были первые христовые походы. Если сельские христовые походы были кровавые по отношению к евреям, то ордена, когда шли военизированные, то они говорили, «Не, не, это нужные люди». И евреи выполняли функции ну, как бы, как бы, тыловой службы орденов, когда шли на ну, то же самое и Иерусалим. В Иерусалим их долго не пускали, кстати, с мусульманами не весьма легко договаривались, и неплохо жили и с султаном турецким. Ну, в общем, со основной посыл, что мировой опыт и история показывает, что где появлялась еврейская община, там оживала экономика, появлялись качественные финансовые учреждения, поэтому Еврейские общины должны быть достоянием любой народности, которая хочет прогрессировать и развиваться, а не изгоем. Ну, в принципе, все. Всем хорошего дня.